ветерком налево до Ахтанисовского лимана. Мы будем проезжать, я покажу вам лиман. И в этом Ахтанисовском лимане в 60-е годы в качестве эксперимента, не только здесь, а вообще во всей станции Кубани, разбросали семена лотосов. Если вы ездили в Краснодар по трассе через Славянск, то с правой стороны тоже их летом видно красный.